где мы находимся? День добрый. И о чем мы поговорим? Я вам скажу так. Если вы приехали в Полтаву и не посетили полтавский круассан вы в Полтаве не были. Mm -hmm. Вот это такое кафешка уютная здесь. Ну, она как бы возле Каштановой аллеи, недалеко от кооперативного университета. И вот это, смотрите, тут такие, тут много круассанов, это я сыну домой взял. Четыре сыра и соусом терияки. Есть круассаны сладкие. Я вообще-то раньше думал, что круассаны бывают только сладкие. А ну, открой, Оказывается, круассаны бывают не только сладкие. Ага, Ветчина, огурец, сыр. Да. Ну, они а, разные есть, разные да? всякие. тут их видов, наверное, 30. И вот да. а, покажи интерьерчик. Вот мы как раз тут решили записать, почему-то мы сегодня здесь одни. Как бы народу мало. Вот красивый интерьер, мягкие кресла, ухоженный вид. Вот это заведение называется Полтавский круассан. Вот мне нравится. А круассаны а, здесь? Полтава. Полтава 50. С а, а, да. адреса, может быть? Не э, знаю, без понятия. Улица Соборности, по-моему, 50. Наверное, 50. Я не помню, точно. Ну тут недалеко от У нас есть такой. Это ты чай пива. Да? да, вот Ча я заказал чай, чай себе. Чай не пиво. Да, чай не пиво. Саша кофе взял по круассанчику. И вот решили мы. И вот а, разговор, ну и как бы реклама закладу и так далее. И вообще, насколько вот так иногда интересно зайти просто необыкновенный Макдональдс, фастфуд, а в такое ухоженное заведение, где вкусно кормят. Тут можно заказать и какие-то вторые блюда себе, салаты, и да? Но больше в полтавском колоссане хочется съесть полтавский колоссан. Реально смачная штука. Рекомендую. И вот, а, по большому еще пару слов все-таки хотелось сказать. Вот иногда надо выбираться в вот такие уютные, комфортные заведения с семьей, с детьми. И просто устраивать себе такие маленькие микропраздники. Вот я считаю, не просто вот раньше были в 19-20 в начале этого века такие выход семьи э, какой-нибудь салон или куда-то там прогуляться по городу, по месту. И мы вот с Сашей устраиваем такие пешие прогулки по Полтаве. И иногда заходим и есть это все и всегда. дискутируем. И дискутируем, да. да. И вот нам хочется да. все равно, что это поисте, а поисте хочется что-нибудь смачненькое. И вот сегодня Сашу я привел полтавский круассан. И вот надо вот такие вылазки делать просто не а, как бы как это называется хвала животу что ли. Тоже круассан, я этой домой взял. Просто вот так. Вот уют, смотрите, уютная кафешка, тихая музыка, мягкий антураж. И просто вот, знаете, нам вот. Мы, почему вот эту тему мы затронули? Вот мы все время в суете. Куда-то бежим, где-то суетимся, на работе, с работы, дома. А иногда хочется просто вот так зайти в какую-то кафешку тихо побеседовать, сесть какой-нибудь вкусный круассанчик, попить чай, кофе. Вот этого, по-моему, многим из вас не хватает. И мне в том числе. Просто вот такой культурный выход.